Более сотни социальных работников и простых жителей Сысольского и Сыктывдинского районов прошли обучение по уходу за лежачими тяжелобольными и инвалидами. Школа ухода – это совместный проект двух муниципалитетов, который в прошлом году стал победителем в конкурсе президентских грантов. Подобные созданы при каждом центре социальной защиты, и все благодаря национальному проекту «Демография». Елена Кононова о том, чему учат в таких школах. Когда человек у нас лежит на боку, мы тоже подкладываем в подушку. Как часто переворачивать и как правильно укладывать лежачего тяжелобольного, чтобы не было пролежней. Как кормить и как контролировать самочувствие человека, дабы вовремя, если понадобится, вызвать медиков. Обо всем этом подробно рассказывает на занятиях в школе ухода. В роли педагогов тренеры, которые прошли обучение в Сыктывкарском медколледже, делятся не только практическими навыками, но и психологическими советами. Психолог показывает, как нужно общаться с такими больными, потому что человек начинает себя немножко по-другому вести, у него тоже стресс от этого всего, и нужно как-то научиться общаться. Вот. Капризы появляются и все такое. Да, он начинает нервничать, ругаться сильно. И также самому человеку, который осуществляет уход, тоже нужна психологическая помощь, потому что это тяжело. Раз, два, три. А в Визинге тем временем на таких же занятиях отрабатывают технику искусственного дыхания и непрямого массажа сердца на манекене. Весь процесс на мониторе. Голосовой помощник подсказывает ошибки. По словам медсестры Валентины Раевской, это знание людям поможет спасти жизнь человеку до приезда скорой помощи. Разные ситуации могут случиться в дороге, на даче, экстремальных ситуациях. Человеку становится плохо, но хотя бы элементарные правила оказания экстренной медицинской помощи. Школа ухода – это совместный проект Сыктывдинского и Сысольского районов. В 2020-м он выиграл президентский грант – более 400 тысяч рублей. На эти средства обучили тренеров, оборудовали 2 помещения при центрах соцзащиты обоих муниципалитетов и закупили технические средства реабилитации – манекены, стимуляторы для отработки навыков. На данный момент в Республике Коми развивается система долговременного ухода, и как никогда школа ухода сейчас очень актуальна. Потому что в Республике Коми достаточно много граждан лежачих, тяжело больных, которые проживают также и в отдаленных населенных пунктах. И для того, чтобы не ехать в город Сыктывкар, либо еще в какой-то другой город, чтобы получить навыки ухода за лежачими гражданами, созданы школы ухода как раз-таки в сельских населенных пунктах, такие как Выльгард, такие как Визинга, чтобы на месте граждане могли получить ту помощь, которую они хотят получить. Более 100 человек 2 муниципалитетов уже обучились. Это не только социальные работники, но и серебряные волонтеры и простые граждане, у которых дома есть лежачий родственник. У Екатерины Блиновой мама инвалид 1 группы. Этой весной совсем слегла. После занятий со специалистами жительница Визинги теперь знает, как облегчить жизнь родного человека. Мне понравилось, да. Доходчивые специалисты из медучреждения приходили, наши девочки. Мы на практике делали, и у нас очень хорошо проходят занятия. Подобные школы на сегодня открыты во всех центрах социальной защиты. Они доказали свою востребованность. В каждом муниципалитете есть лежачие тяжелобольные и инвалиды. Чтобы помочь им, в Коми внедряют целую систему долговременного ухода. Сюда же входит и создание пунктов проката средств реабилитации. Пункт проката средств реабилитации – это, по сути, те же ходунки, костыли, коляски для населения. Но, опять же, для района нашего, мы эти услуги пока оказываем безвозмездно. То есть мы передаем тем, кто нуждается, тоже из числа наших категорий. И вы знаете, у нас даже на сегодняшний день в пункте проката практически ничего не осталось, все в пользовании населения. Пункты проката сегодня работают при всех 11 некоммерческих социальных организациях, которые занимаются надомным социальным обслуживанием. Их услугами ежегодно пользуются более 1000 человек, поэтому базу пункта проката намерены обновлять, а лучшие практики в системе долговременного ухода будут транслировать по всей республике. Елена Кононова, Олег Жуковский, Артем Соколов, телеканал Юрган.